А Азербайджан выбрал себе лидера, который в первую очередь ставит выше всего интересы Азербайджана. И он сегодня ликует. И имеет на это все основания. Они провели блестящую операцию. И они победили. В то время как некоторые элиты воровали, сидели в казино, веселились, приглашали Снупи Дога для концерта. Азербайджан покупал лучшее оружие, которое могут достать за деньги. В Турции, в Израиле, и готовился.